5 марта в мастерскую на Парковом приехал известный писатель Александр Андреев. В мастерской есть собственная коллекция книг, и Александр решил пополнить ее своей трилогией, которая уже стала популярна в России. Сейчас я проживаю в Москве, но помню город, в котором родился. Захотел лично оставить в нем частичку своего творчества. Автор сам подписал свои книги и передал их основательнице мастерской. Наша книжная мастерская — это не только библиотека. Здесь часто проходят занятия, связанные с литературой и писательством. Трилогия Александра, она очень точно описывает современность, поэтому будет очень полезно нам и нашим посетителям. Инат Залела специально для Универ ТВ.